Виктор Борисович, э, остается всего одна минута эфира, и все-таки главный вопрос, э, можно ли платить меньше. Один из народных трибунов нам предложил э, как панацею от этого не закладывать рост тарифов вообще вперед, то есть не прогнозировать рост тарифов, например, на ближайший год. Это спасет нашу страну от э, наших жителей страны от повышения тарифов или не спасет? Реальный это метод или нереальный? И вообще можно ли платить меньше? Пожалуй, главный вопрос нашей программы. Значит, два компонента, которые влияют на величину платы. Это цена, тот тариф пресловутый, о котором мы говорим, что он увеличивается, и объем. На цену мы влияем ну, косвенно, да, то есть вот общественным мнением. И, соответственно, регулятор ее устанавливает какую-то либо ограниченную, вот так как сейчас ограничили, либо она растет в той пропорции, в которой она росла? Объем это наша величина, на которую мы полностью можем влиять. То есть, если мы потребляем бесконтрольно, без прибора, не понимая, сколько мы выливаем воды и сколько мы сжигаем электроэнергии, то в этом случае, конечно же, мы себе увеличиваем автоматически, увеличиваем сумму оплаты. Виктор Борисович, можно платить меньше, и каким образом ваш, ваш взгляд? В первую очередь, меньше мы можем платить, я это реально знаю. Почему? Потому что, во-первых, все коммунальные ресурсы, которые делаются в нашем государстве, они делаются из, наших, из нашего сырья. Мы не закупаем за границей ничего. Это одна из проблем, которые озвучивали, но, к сожалению, мы сегодня не услышали. Да, вот, то есть фактически мы можем платить меньше, но здесь именно вот составляющая объема. То есть первое формирование тарифа идет из так называемого перерабатывающего комплекса, один фактор. Второй фактор – это объем. Я считаю, что дело не в том, чтобы отказать себе в электроэнергии, там, в воде. Просто надо грамотно, взвешенно населению изъявить вот это желание. То есть если мы хотим платить меньше, надо определиться, где мы это сравняем. Потому что еще раз говорю, и на предприятиях ресурсодобывающих, и на производственных каких-то предприятиях, где производится это энергия, ресурс, там работают люди. И если мы у себя режем, значит кто-то там недополучит. То есть надо здесь найти баланс. И это задача всех нас. Это не не только вот, скажем, одного человека. Это проблема социальная. Спасибо большое. За что платим и сколько мы платим? Мы сегодня пытались разобраться с гостями нашей студии, Сергеем Давыдовым, начальником, председателем департамента ЖКХ города Липецка и председателем Липецкой областной общественной организации, собственники жилья Виктор Волков. Спасибо большое, уважаемые гости. Надеемся, что это была не последняя встреча и такие конструктивные беседы у нас еще продолжатся. Спасибо, что пригласили. Спасибо.